Здесь, короче, им дают бесплатную инъекцию метадона. Из полицейского участка сделали общественное пространство. Ведьмы? Да, тут ведьмы Нет. сидят. Сгоняю дьявола. Ставив бабло туда в этот автомат, чувак сидит, стреляет птиц. Самая красота в Гонконге между зданиями. Трамвай — это прекрасно, особенно когда ты на втором этаже. Вся прислуга, весь обслуживающий персонал по выходным отрывается на тротуарах. Вот он, друзья, настоящий гонконгский муравейник. Шахты, по-моему, идут до центра земли вниз. Так. Давайте, друзья, сейчас окунемся немножечко в историю Гонконга. До 1840 года на землях нынешнего Гонконга не было ничего, кроме нескольких храмов и деревень. История современного Гонконга началась вместе с Первой опиумной войной. Британцы заявили Китаю, что одноименный остров теперь принадлежит британцам. И спустя некоторое время Китаю пришлось с этим согласиться. Собственно, с 1841 года по 1997 с небольшими перерывами, например, на Вторую мировую войну, когда Гонконг оккупировали японцы, это была британская колония. В 1984 году, кстати, когда я родился, Маргарет Тэтчер подписывает в Пекине декларацию о передаче Гонконга Китаю. В течение 80-х из Гонконга уехали десятки тысяч высококвалифицированных специалистов, которые опасались коммунистического режима. В основном люди уезжали в США, в Канаду и в Австралию. Собственно, 1 июля 1997 года Гонконг был окончательно возвращен к КНР. В соответствии с принципом «одна страна, две системы». Что это значит? На протяжении 50 лет, то есть до 2047 года, Гонконг может сохранять капиталистическую систему. Кроме того, юридически Гонконг обладает политической автономией. Также у Гонконга есть собственное законодательное собрание. Гонконг сохраняет собственную валюту, здесь это гонконгский доллар. У Гонконга независимая паспортная система и визовая политика. И даже полиция здесь своя. Ну, то есть, например, чтобы приехать в Гонконг, гражданам России виза не нужна, а чтобы приехать в Китай, виза нужна. Но на деле Пекин уже ликвидировал эту вольницу. Главного министра Гонконга назначает специальный выборный комитет из огромного числа депутатов. И кандидатуры этих выборщиков фактически должны быть одобрены Пекином. Главой Гонконга неизбежно становится марионетка Пекина. И вот этот вот мягкий захват происходит не только на административном уровне. Гонконгцы — это так называемые неправильные китайцы. Они даже говорят на другом языке, это кантонский диалект. С точки зрения официального Пекина язык этот коряв и не особо нужен, и все должны говорить на путунхуа, как это принято у порядочных коммунистов Севера. Что еще делает Китай? Китай активно заселяет Гонконг выходцами с материка. Каждый год в этой капиталистической клоаке высаживается десант из 50 тысяч идеологически подкованных переселенцев из Поднебесной. Весьма вероятно, что пройдет еще несколько десятков лет, и гонконгская проблема просто решится сама собой. Одни несогласные ассимилируются, другие просто разъездутся по другим странам. Носители кантонского диалекта вообще вымрут. Нелепые бунты с зонтиками, перекрытием дорог уйдут в прошлое. Тетушки, которые сегодня разгоняют протесты, перестанут орать на улицах. Гонконг наш. И только вечный председатель Си будет благосклонно взирать на подданных с нефритовой трибуны. Как жарко! Так, друзья, всем привет! Мы в Гонконге, это Валентин. Я только хотел сказать, что Валентина вы должны помнить по нашим прошлым роликам из Гонконга, но в прошлый раз я карту памяти. Поэтому... Вот оно в чем дело. А я думал, господи, я так залажал, я вообще ничего интересного пока не показал, Баранов даже ничего не выложил. Там был отличный контент, но нам сейчас придется все восстанавливать. Посмотрите, как прекрасен Гонконг. Как вы здесь живете? Ну что, была погода чуть-чуть бы похолоднее, и улицы чуть-чуть пошире, вообще сказка была. Ну и людей можно поменьше, но это уже... Да, тут же толпы, муравейники, нагромождение всего на свете. В Гонконге нигде нельзя курить, везде висят объявления. Скажи, вот это вот нагромождение из каких-то кондиционеров, какой-то электрики, всех этих комнатушек. Здесь есть какой-нибудь человек, кто знает, вот, у кого есть план? Кто знает, что с этим делать всем? Смотри, должен быть какой-то такой дворец на вершине холма, где сидит такой электрик-босс, который просто знает, что к чему здесь подключено, чтобы, если что... Комната с рубильниками, да? Ну да, да. А здесь складируют мусор или что они? Поставили две таблички, значит, вот здесь такая табличка, есть камера, есть еще вот тут объявление, что есть камера,
Вот есть камера. И третья табличка. Это место, где собираются наркозависимые люди местные. Violet Pill Methadone Clinic. Что здесь происходит? Вот, собственно, вот эти вот ребята сидят. И они здесь сидят, типа, я 6 лет назад приехал в город, там я недалеко жил. И они здесь сидели. Там те же, может, другие. Здесь, короче, им дают бесплатную инъекцию метадона. На стульчиках ребят сидят, они ждут свою дозу. Да, все правильно. У них весь быт проходит вот здесь, вот, вся жизнь на этих стульчиках. Ну и там где-нибудь еще фантазия. Так, что это? Тайквун. Из полицейского участка сделали общественное пространство. А это манговое дерево. И вот, чтобы на голову не упала манго, можно сесть в такую кабинку. Прикольно, они так отреставрировали здесь все. Какая-то модная скульптура. Здание тюрьмы. Это что такое? Тоже какая-то скульптура. То есть это был тюремный этот дворик, где народ прогуливался. Вот как это все выглядело. Ну и вот здесь можно посмотреть, как выглядели камеры. Ну, довольно грустно. Это тройная камера? Ага. Слушай, жесть, да. Прямо несколько квадратных метров. Камера очень маленькая. Ну что, довольно тесно, друзья, было в гонконгской тюрьме. У сотрудников тюрьмы был такой вот туалет модный. Выдавалось красное ведро и желтое ведро. Не попадайте в гонконгскую тюрьму, особенно в конце 19 века, когда не было кондиционеров и была адская жара. В полицейском участке находится книжный магазин Ташен. Это ребята, которые делают очень крутые дорогие книги. Не знаю, кому они нужны сегодня, но, видимо, кто-то их покупает. И вот тут есть такая книга «Феррари». Ну, такой альбом с фотографиями машин. Но самое главное, это чехол. Когда она закрывается, вот так вот, она похожа на двигатель. Такая вот книга стоит сколько? 50к. 50? Сегодня 10% скидки. Только для вас, только сегодня 45 тысяч. Или примерно $5000 обычно. Вот такая вот маршрутка. Это у нас рынок. И здесь что здесь продают? Здесь продают какую-то сомнительную еду, которая выглядит не очень аппетитно. Ну, не, ну почему? Я бы пошел, наверное, так, ради, но я бы не стал здесь есть. Самый большой обман в кулинарном мире — это краб. Потому что он очень красиво выглядит, но там реально нечего есть. Ты намучаешься с ним, не наешься, измажешься весь. И вообще крабов можно есть только камчатских. Вот, народ, покупай, покупай, давай, так. Арбузик. Кто орет? Давай-ка мы сейчас что-нибудь посмотрим. Сколько арбуз стоит? 22 за четвертинку, да? Да. Мясо, все. Как они на такой жаре мясо продают? А здесь арбузики уже по 30, 30-35 за четвертинку. Так, что у нас под эстакадой? Смотри. Под эстакадой какая-то движуха. Эстакады уже есть все, ведьмы. Ведьмы? Да, тут ведьмы Нет. сидят. Ведьмы. В Гонконге есть ведьмы, кто не знал. Они сидят под эстакадой вон там. И за небольшое вознаграждение могут проклясть кого нужно. А только проклясть? Я с прескурантом не ознакомливался, но проклясть они точно могут. Они же ведьмы. Так, Значит, изгнать вот they дьявола. spelled, the devil. Make... Ага, так. Ну, Успокой всё, тебя. видишь, $50 за раз. Сгоняют дьявола. Так. А, все. Я бы вызвал прохладу за сотку. Готов доплатить, только чтобы чуть-чуть похолодало. Это, наверное, дьявола тапком, чтобы он изгнался из меня. Ага, теперь тигру дают. Все, и тигра сжигают. Ага. Все. И в мусорку. Так, и бумажку тоже сжигают. Дьявол вместе с полтинничком уже уходит из меня. Все? А,
Новый человек! На $50 беднее, но зато без дьявола. Как вы видите, мы стоим с вами на узком гонконгском тротуаре, и сюда приехал гонконгский двухэтажный автобус. Что это значит? Это значит, что здесь должна быть автобусная остановка, но из-за того, что тротуары узкие, остановку все нормально не поставить. Поэтому из всей остановочной инфраструктуры стоит только столб с расписанием и номером автобуса. Также вот здесь на асфальте нарисовано номер маршрута, который здесь останавливается, и народ выстраивается в длинную очередь по всему тротуару и потом забегают в автобус. И все это происходит на и без того узких тротуарах. И, кстати, вопрос о двухэтажных автобусах. Вот давай даже вот так вот. Илья, есть вопрос. Да. Почему вы, словно в Саратове, не пустить двухэтажные автобусы, которые разгрузили бы весь пассажиропоток? А зачем? Во-первых... Чтобы не было пробок. Ты гений! Друзья, рядом со мной идет чертов гений. Это было так просто. Тебе нужно под него депо делать специально. Тебе нужно переставить всю инфраструктуру, под двухэтажные автобусы, а выгода там она не очень большая. То есть ты можешь пустить гармошку. То есть у нас в России делают гармошку, просто делают длинные автобусы, а здесь делают двухэтажный автобус. Один хрен. Мы пришли в игровые автоматы, тут все курят, все какое-то старое, пыльное, засранное. Вообще не понимаю, как здесь можно играть. Какие-то вот, я даже не знаю, что это такое. Такие вот какие-то игры. Ставив бабло туда в этот автомат, чувак сидит, стреляет в птиц. Чтобы вы понимали, розетка вся сгоревшая, оплавившаяся, свисает, и чувак играет на айпаде. Вот так вот в Гонконге спустишься в какой-то подвальчик, да? А там игровые автоматы. Самая красота в Гонконге между зданиями. Вот смотрите, здесь, например, что-то капает. Мы стоим под дождем, я надеюсь, не канализация. Сюда выходят кондиционеры, трубы, нагромождение каких-то коммуникаций. При этом, несмотря вот на весь кажущийся ужас, здесь довольно чисто. Прямо явного мусора здесь нет. Везде висят объявления, что не оставляйте воду, потому что разводятся комары. Но отсюда все капает. Надо понимать, что на улице и так не холодно, а тут еще от кучи кондиционеров жар. Фух, мы наконец-таки вошли в торговый центр. Единственное место, где можно хоть немного укрыться от жары. И сейчас я спросил Валентина, почему нету проката скутеров, который уже есть, в принципе, везде. И это очень удобно. Ты прыгнул на этот электросамокат и оперативно добрался в любую точку. Ответ следующий, что его нет, собственно, потому же, почему и нет в целом никакого проката. Потому что Гонконг очень упертый. Для того, чтобы что-то здесь делать, он на самом деле очень забюрократизированный. Отличное слово. И чтобы что-то здесь сделать, нужно получить кучу разрешений. То есть у меня есть знакомый, который здесь запустил хобо-байк. Ну, мало того, что это не пошло, потому что здесь негде ездить. Кроме этого, была куча геморроя от правительства. Было очень сложно это в целом все запустить. Им типа предоставили вот такой список документов, сколько всего нужно собрать. Что инновационное, это все материк или же ЕС. Я нашел собачью парикмахерскую. Тут не только собачья парикмахерская, тут есть собачье кафе. Это целый собачий магазин. Можно купить коляску для собак, можно купить разные игрушки. И можно отдать свою собаку, чтобы ее постригли. Вот так вот это происходит. Настоящий собачий рай. Похоже, китайцы окончательно сошли с ума, и у них есть собачье мороженое. Я не был готов, что собак будут кормить мороженым. Я думаю, собаки тоже не готовы, потому что... Я хотел бы посмотреть на собаку, которая дает мороженое. Гонконг, с точки зрения пешехода, не самый удобный город. Тут очень тесно, везде переходы, эстакады, лестницы, город на рельефе. В общем, пешеходу здесь непросто. Зато город слоистый, и если вы знаете правильные ходы, можно ходить по подземельям, по торговым центрам и даже не выходить на улицу. Но это, конечно, только в центре Гонконга. И еще Гонконг очень консервативный. Тут старые такси неудобные, очень много старых таких ветхих зданий. Но это не такая одноразовая ветхость, как в Китае. То есть Китай становится ветхим из-за того, что, ну и выглядит так неопрятно, китайские города, из-за того, что там строят из некачественных материалов быстро, и все это, ну, естественно, быстро приходит в негодность. А Гонконг, у него такая благородная ветхость.
Все-таки вот английское влияние здесь до сих пор. Хотя, конечно, все больше и больше китайское берет верх над британской педантичностью. Здесь, видите, идет стройка везде идет. А я собирался куда-то туда попасть. Ну, сейчас пойдем через все эти торговые центры. Здесь хорошо есть галереи, и хоть как-то можно скрыться от невыносимой жары. Потому что сейчас в Гонконге очень жарко. Температура около 35 градусов, но из-за высокой влажности все это ощущается гораздо сильнее, жара ощущается. На улице находиться очень неприятно. Вот так вот, чтобы Гонконг не забывал свои корни, китайские флаги реют над городом. Никаких протестов. Все вышли продавать, покупать и жрать. Раньше в Гонконге в центре города была куча заборов, но теперь, видите, заборы почти все разобраны. Их разобрали протестующие, потому что заборы идут на строительство баррикад. Да, друзья, в Гонконге двухэтажные автобусы. Все-таки вот английское прошлое дает о себе знать. Двухэтажные автобусы и двухэтажные трамваи. В мире не так много стран, где есть двухэтажные трамваи, и Гонконг одна из них. Но трамвай — это уже больше такой туристический аттракцион, потому что трамвайчики — это все старые, едут они медленно, в них нет кондиционеров. И скорее это так туристу забраться на второй этаж и насладиться потрясающими видами города со второго этажа трамвая. А вон у нас уже впереди виден этот трамвайчик, а мы идем по узким тротуарам. Кстати, мастят их таким кирпичом красным. Давайте прокатимся на двухэтажном трамвае. Билет стоит 2,60. И вот мы с вами едем на трамвайчике, кондиционера нету, но за счет того, что здесь открыты окна, хоть чуть-чуть дует ветер. Трамвай идет очень медленно, и пешком, конечно, не быстрее, но это примерно средняя скорость километров 7 в час. Поэтому на трамвае время особо не сэкономишь, но получишь незабываемые впечатления, потому что трамвай — это прекрасно, особенно когда ты на втором этаже. Смотрите, да, какой кайф. Спускаемся по узкой неудобной лестнице, сдачу не дают. И если мы с вами сейчас посмотрим на архитектуру в Гонконге смотреть сложно. Это просто нагромождение зданий разных эпох. Гонконг — уникальный случай из-за того, что здесь очень тесно, здесь очень мало земли, холмистая местность и место, где можно строить дома для многомиллионного города. Я напоминаю, что в Гонконге живет более 7 миллионов человек. Очень мало. Поэтому для строительства они используют каждый клочок земли. Квартирки маленькие, похожие на какие-то камеры заключения, такие как капсульные отели. Из-за того, что здесь такая плотная застройка, здесь отсутствуют видовые точки. Мы не видим архитектуры. У нас не читается город. Из-за этого совершенно никто здесь не парится над тем, как будет выглядеть его здание. Вот здесь можно так посмотреть. Ну, вот где-то еще есть там на перекрестках, но вообще совершенно ни о чем. Видите, все вот эти вот небоскребы, они просто не читаются. В Гонконге очень много рекламы. Это как раз то, что человек видит, то, с чем он контактирует. Поэтому реклама, все эти вывески, первые 4-5 метров фасада имеют здесь совершенно особое значение, как ни в каком другом городе. Из-за как раз сумасшедшей плоскости. Фасад — это не все здание, а фасад — это первый, второй этаж, которые как-то украшают, делают красивую витрину, на все остальное можно забить. Это особенности гонконгской архитектуры. Сегодня выходной у филиппинских нянь, поэтому филиппинские няни, домработницы, вот и весь обслуживающий персонал, он высыпал на улице. И чем занимается? Занимается он торговлей. Продает какое-то барахло. Вместо того, чтобы пойти в парк на природу и позагорать на пляже, они занимаются торговлей, просто сидят на подстилочках своих. Вот все лестницы, все переходы в этих филиппинках. В общем, это индонезийские женщины. Не филиппинки, а индонезийские женщины.
Они разбиты по районам, и вот в этом районе именно из Индонезии. Вот жизнь у людей. И так каждое воскресенье. Или в картишки играют, просто спят. Вся прислуга, весь обслуживающий персонал по выходным отрывается на тротуарах. Я купил себе от страшной жары какое-то хитрое средство. В общем, наклейка на лоб, которая охлаждает. Так? Ага. Не, нормально. Ну ты на брови просто наклеил ее. Ее выше нужно было. В общем, вот так вот, друзья, это выглядит. Мы теперь будем ходить как два инвалида. Но она охлаждает. То есть там у нее такой прикольно, как холодок. Она как ментоловая. В общем, не пугайтесь моего вида. Двор дома, в котором все фотографируются. Вы наверняка видели в Инстаграме у многих туристов. Есть такие вот всякие фотографии. Здесь человек стоит на фоне адского муравейника. Вот, собственно, двор, где делать эти фотографии. Народ становится на крыши вент-шахт и делает кадры. И такая уже, видите, вот очередь из тех, кто здесь делает фотографии. А вот, собственно, этот адский дом. Все, следующий. Кто-то выкинул попугая. Зачем летать? Да, попугай не взлетел. Можно забраться на крышу этого дома. И на крыше все застроено такими вот маленькими сарайчиками. Проходы здесь узенькие. И вот такие вот шахты, которые, по-моему, идут до центра земли вниз. Вот если туда что-то вниз упадет, это будет лететь очень долго. Вообще не видно, как колодец. И внизу там все, только вода с кондиционеров падает. Так, туда упала моя наклейка. Пользуясь случаем, скажу, что эти наклейки для лба говно полное. Ее хватило на полчаса. Потом она отвалилась. Холоднее мне не стало, лучше не стало. Все равно ходишь весь потный. Такие вот открываются здесь виды на многоэтажке. Вот он, друзья, настоящий гонконгский муравейник. Друзья, на этом все. Сейчас вам нужно взять, поставить этому видео лайк. Вам надо поставить этому видео лайк, вам нужно написать комментарий, вам обязательно нужно нажать на колокольчик, потому что по статистике 50% вас, кто смотрит сейчас этот ролик, не подписаны на канал и не нажали на колокольчик. Это что такое? Нажимаем на колокольчик, чтобы не пропустить ни один выпуск. Ролик у меня выходит каждый день, поэтому лайк, подписочка, колокольчик, шер, вы знаете, что делать. Я вас всех люблю, это был очень жаркий Гонконг. Завтра будет новое видео. Всем пока!